Всем привет, ребята! Сегодня с вами я, Егор. Сегодня мы с вами поиграем в My Sonic Monsters. Я понимаю, что я уже где-то около месяца не снимал ролики. Ну, просто сейчас уже началась осень. Ну, сами понимаете. Осень это означает, что началась школа. Ладно, дальше. Что хотел сказать. Сейчас получится ролик довольно короткий, потому что у меня есть дела. Ладно, дальше. Что я хотел сказать-то? В общем, сейчас это событие на острове Золота пройдет. Сейчас подумайте, что мне сейчас выпадет сумочка. Что ты делаешь? Это нормально. Да, мне как раз сейчас нужна очень сильно. Ой, ребята. Это... Если что, ребята, я ничего не рекламирую. Ребята, я ничего не рекламирую. Вот честно говорю вам. Я никого, ничего не рекламирую. Реклама попалась такая, блин, еще и длинная реклама. Ребята, я ничего не рекламирую, честно говорю. Вот, простите, пожалуйста, что вам приходится смотреть рекламу в моем видео. Я ничего не рекламирую. Можете промотать дальше, скорее всего. Я вам как раз таки советую промотать. Потому что реклама длинная и скучная. Что это такое? Ух ты, какой-то золотой рыцарь. Не, ребята. Ну быстрее, реклама. Ребята, вот честно говорю, я ничего не рекламирую. Я вам абсолютно честно говорю. Если бы я что-то рекламировал, я бы так и сказал. Хочу вам посоветовать что-то там. В общем, я ничего не рекламирую вообще сейчас. И вряд ли буду когда-нибудь. Потому что реклама это нехорошо. Я ничего выбирать не буду. Я выбираю выход из рекламы. Быстрее. У меня память утекает. Все, хорошо. Вот так крутим. Что выпадет? О, еда. 2 раза подряд еда выпадает. Это очень хорошо. Мне как раз таки еда сейчас нужна. Так, забираем монетки. Так, первым делом нам надо с вами зайти на остров Янтаря. Там самое интересное сейчас. Как вы знаете, сейчас благодаря этому празднику великому на острове Золота, благодаря дню рождения МСМ, сейчас очень многие крутые акции происходят. Вот сейчас на острове Янтаря очень классная акция. Все янтарники доступны. Абсолютно все. Ну, в общем, я сейчас выложу количество шлема, а давай вывел чехарду. Вот, смотрите, видите, все янтарники доступны. Ладно, сейчас мы разместим чехарду и по-быстренькому дальше будем это... Вот она, чехарда. Смотрите, какая красивая. Лагает что-то как-то. Ладно. Вот, все прокачано. Красиво звучит. Так, дальше. Блин, красиво. Так вот, остров Земли нас очень сильно ждал. Потому что на острове Земли у нас загадка, как вы знаете, есть. И я дошел до 32-го куска. Я почему раньше не дошел-то? У меня либо дела были, либо там еще что-то там. Либо интернета не было. Ну, в общем, сами понимаете. Заходим. Загадка. Собрать. Класс. Гигаглаз. Загадка завершена. Реставрация гигаглаза. Классно, правда? Быстренько соберем все монетки. Быстренько. Кстати, сейчас доступны... Сейчас, короче, акция на этих вот... на эфирников. Небольшая такая акция. Там, я не помню, то ли 500, то ли 1000%.
на них как-то. То есть, типа, плюс 1000% к поведению или плюс 500. По-моему, плюс 500%. Ну-ка. Оба! Просто мне нужен второй жужок для того, чтобы его отправить на остров этого. Ну, вы поняли. На остров Эфира. У меня, кстати, остров Эфира довольно-таки неплохо сейчас прокачивается. В общем, короче говоря, сейчас, кстати, я вывел вот эту вот буст-челу. Можете меня с этим поздравить. Ну, не обязательно. В общем, вот она, буст-чела. Я их две вывел. Одну просто, ну, одну для этого острова, а вторую для острова Мифов. Который, кстати, мы сейчас отправимся. Только сейчас я это сделаю. Так, что я там хотел вывести? Я там кого-то хотел вывести. Кого я хотел вывести? Так, понятно. Кого? Отправляем тебя на остров Мифов. Поехали. Пиу! Быстрее, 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 пожалуйста, быстрее. Все. Да что это такое-то, а? Вы когда-нибудь хотели оказаться... Не хотели. Я ничего не... Ребята, я ничего не рекламирую. Реклама сама вылезла. Вот честно вам говорю. Так, на острове Оиса Огненного, я помню, я вам уже показывал то, что у меня вывелись два колбаса, обычный и редкий. Так, остров Света, вот тут нас ждет сюрприз небольшой. По-моему, ребята, вот когда я делал дуйта с помощью комбинации дуйт плюс зерномех, у меня, по-моему, получилось сейчас эпическая лавотека, если я не ошибаюсь. Ребята, смотрите, это она. Классно. Ладно, короче, потом ее это отправим в инкубатор. Так, еще на России нас кое-кто ждет. Я, правда, точно не знаю, она это или не она, но, по-моему, это либо обычная, либо редкая скальноверивка. По-моему, это обычная. В общем, да, это скальверипка. Обычная или редкая? А, просто скальверипка. Короче, чтобы ее вывести, вам надо смешать пледня и дуй. Ой, не дуй-то, сейчас скажу. Чтобы ее получить, вам надо смешать пледня и мухофлейт. Вот пледень, вот это вот. Вот эта вот штука, вот эта вот штукенция. Плюс вот мухофлейт, вот он такой вот. Понятно? Комбинация пледень плюс мухофлейт. Так, дальше. Так, на острове Кости нас ничего не ждет. На острове Сахабужа, может быть, нас ждет абсолютно новый монстр. Кстати, ребята, я разместил Диджа на этом острове. Вот буквально недавно. Притом Диджа не простого, а в очень красивом скине. Не может быть! Не может быть! Сахалос. Классно. Так, все, дальше продолжаем. Теперь мы скрещиваем. Ну, продолжим также скрещивать. Может еще получится Сахалос. А, это Диджа получился. В общем, вот у меня Сахалос тут. Наверное, в следующем видео я его буду распаковывать в каком-то смысле. Так, остров сезонной хижины, тут ничего особо нового, только Колда Колобаса телепортировал. Остров Эфира, вот сюда надо зайти. Ой. Так, дальше, так, еще этот остров у нас есть, и этот остров. Кстати, ребята, на острове Святилища Магии я вывел редкого Карельонга, а на этом острове я вывел редкого Сварливера. Ну, на острове Эфира я вывел редкого Сварливера, притом в двоекратном размере. То есть в каком-то смысле две штуки. Ладно, потом соберу осколки. У меня все равно сейчас время поджимает. Так, дальше. Ну все тогда. Получается, ребята, всем большое спасибо за просмотр этого видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Кстати, ребята, вот сейчас я скажу одну вещь, которую поймут только ГДшеры. Но может быть и не только ГДшеры. Скоро выйдет 2.2. Уже в октябре. Понимаете, уже скоро выйдет 2.2 в октябре. Ладно, ребята. Всем большое спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии, жмите колокольчик. Всем пока-пока.